«Свинья, садись с нами!» Ржали муж и родня. 3-го года ада. Но стук в дверь принес расплату обидчикам. Она пришла в этот дом с тортом в руках и любовью в сердце. Она думала, что входит в семью. Но уже через 5 минут поняла, она вошла в клетку. 3 года ее называли свиньей. 3 года смеялись в лицо. 3 года она молчала, варила борщи, стирала рубашки, улыбалась на праздниках, сидела у края стола. Все думали, что она сломлена. Все думали, что она ничего не понимает. Но у нее было юридическое образование. Был архив. И была память, абсолютная, холодная, точная. Однажды ноябрьским утром она собрала маленькую сумку, вышла из квартиры и не оглянулась. А через несколько месяцев в дверь к ней постучали. И вот тогда началось самое интересное. Когда Марина впервые переступила порог дома Громовых, она несла торт домашний, с клубникой, украшенный сахарными розами, который лепила 3 часа. Свекровь Зинаида Петровна открыла дверь, окинула ее взглядом сверху вниз и повернулась к сыну. «Ну что, Сережа, нашел себе тихую корову?» Все засмеялись. Марина поставила торт на стол. Улыбнулась. И промолчала, потому что думала, это нервы, это первый раз, это пройдет. Не прошло. Сергей Громов был красив той особой русской красотой, которая обманывает: широкие плечи, ямочки на щеках, голос теплый, как августовский вечер. На работе его любили. Соседи здоровались первыми. Только дома, только когда закрывалась дверь их квартиры в Воронеже, он становился другим человеком. Не кричал. Никогда не кричал. Просто смотрел сквозь нее, как сквозь стекло. Просто молчал, пока она рассказывала о своем дне. Просто однажды на семейном ужине, когда Марина потянулась за хлебом, его сестра Олеся громко бросила через весь стол: «Ну и аппетит!» «Сергей, ты что, свинью домой привел?» И Сергей засмеялся. Захохотала Зинаида Петровна. Захохотал дядя Виктор с рюмкой в руке. А Марина почувствовала, как что-то внутри нее, тихо, почти без звука, надломилось. Но не сломалось. Это важно. Не сломалось. 3 года она варила борщи, которые съедались молча. 3 года стирала рубашки, которые надевались без «спасибо». 3 года приходила на семейные праздники, где ее место было негласно, рядом с кухней, подальше от разговоров, ближе к посуде. «Свинья, садись с нами!» Кричала Олеся каждый раз, когда Марина чуть задерживалась, и все снова смеялись, и это уже стало шуткой, традицией, частью семейного фольклора. Чем-то таким привычным, что никто больше даже не задумывался, а каково это слышать снова и снова. Марина перестала плакать примерно на 2-м году. Слезы — это для тех, кто еще надеется на чужое раскаяние. Она больше не надеялась. Она просто начала наблюдать. И чем дольше наблюдала, тем интереснее становилась картина. Она заметила, что Сергей 3 раза в неделю задерживается на работе, но его телефон при этом всегда лежит экраном вниз и никогда не звонит из офиса. Заметила, что Зинаида Петровна, которая едва сводила концы с концами и постоянно жаловалась на пенсию, купила себе норковую шубу ровно через 2 недели после того, как Марина подписала документы на совместный кредит. Заметила, что Олеся, смеявшаяся громче всех, боится одного — тишины и бумаг с гербовой печатью. У Марины было высшее юридическое образование. Она работала в тихом архиве городской администрации, должность настолько незаметная, что никто из семьи Громовых не считал нужным даже запомнить название. Они видели в ней удобную, молчаливую, безответную женщину. Видели мягкость и принимали ее за пустоту. Это была их главная ошибка. Потому что за 3 года молчания Марина не просто терпела. Она складывала. Каждый документ, каждую подпись, каждую выписку, каждый разговор, случайно услышанный из коридора. Она ничего не планировала заранее, она просто перестала выбрасывать то, что могло однажды пригодиться. Флеш-накопитель размером с ноготь.
Папка в облаке с паролем, которого не знал никто. Даты. Суммы. Имена. Семья Громовых жила громко, самоуверенно и беспечно. Они никогда не думали о последствиях, потому что последствия всегда доставались кому-то другому. Но ноябрь приближался. И вместе с первым воронежским снегом приближалось кое-что еще. В ноябре, когда Воронеж накрыло первым снегом и окна покрылись наледью, Марина проснулась в 5 утра не от будильника, а от абсолютной внутренней тишины. Той самой тишины, которая бывает только тогда, когда человек окончательно принял решение. Она встала, умылась, заварила чай. Собрала небольшую сумку, аккуратно, без спешки, как собирают вещи не в бегство, а в новую жизнь. Документы. Флеш-накопитель. Папка с копиями. Одно платье, которое Сергей никогда не видел, она купила его для себя, просто так, в обычный вторник, и спрятала на дне шкафа. Маленький акт существования, о котором никто не знал. Она вышла в 7 утра. Дверь закрыла тихо, не хлопнула, не оглянулась. Просто шагнула в морозный воронежский воздух и пошла вперед. Комнату она сняла у пожилой учительницы Антонины Федоровны на улице Кольцовской, женщины немногословной, доброй и мудрой, которая однажды за чаем сказала ей: «Деточка, молчаливые люди – самые опасные. Потому что они думают, пока остальные говорят». Марина тогда только улыбнулась. Антонина Федоровна, сама того не зная, описала ее точнее, чем кто-либо за 3 года. Марина восстановилась в профессии. Позвонила бывшему однокурснику Денису Ларину, юристу, которому однажды помогла с дипломной работой в самый критический момент. Он помнил. Долги такого рода не забываются. Они встретились в небольшом кафе, она положила на стол папку, он полистал молча, потом поднял на нее глаза. «Марина, ты это 3 года собирала?» Она кивнула. Он закрыл папку. «Тогда начнем». И началось тихо, законно, методично. Первый удар пришелся по кредиту. Денис доказал, что подпись Марины на 2 ключевых документах была получена без полного информирования о условиях и рисках. Банк провел внутреннюю проверку. Через месяц Зинаида Петровна получила официальное письмо с требованием о возврате средств. Она позвонила Сергею в панике. Сергей позвонил юристу. Юрист развел руками, все было сделано чисто, все было сделано законно. Шуба повисла в шкафу мертвым грузом. Счет в банке таял. Второй удар пришел весной и оказался тише, но точнее. Параллельный гражданский брак Сергея не был тайной для его коллег. Марина не устраивала сцен, не звонила этой женщине, не писала гневных сообщений. Она просто передала нужные сведения нужному человеку, партнеру фирмы, для которого репутация значила больше, чем дружба. Дальше механизм закрутился сам. Сергей Громов, такой красивый и обаятельный, вдруг обнаружил, что обаяние плохо работает, когда цифры не сходятся и люди задают неудобные вопросы. Но настоящий финал наступил в мае. В дверь к Марине постучали в 7:30 вечера. На пороге стояла Олеся, та самая Олеся, без макияжа, в мятой куртке, с покрасневшими глазами. Женщина, которая 3 года смеялась громче всех. Сейчас она выглядела так, словно смех наконец догнал ее и потребовал оплаты. Марина молча открыла дверь шире. Поставила чайник. Достала 2 чашки. Олеся вошла, долго смотрела в стол, потом подняла глаза. «Ты все это специально подстроила». Марина помолчала. Налила чай. И ответила спокойно, без злости, без торжества, просто как человек, который давно разобрался в себе. «Нет, Олеся. Я не мстила. Я просто перестала защищать вас от последствий ваших же поступков. Вы делали, что хотели, и думали, что так будет всегда. Но жизнь не прощает ни тех, кто молчит. Она не прощает тех, кто принимает чужое молчание за разрешение». Олеся не ответила. Она обхватила чашку 2 руками и смотрела в окно, где шел тихий майский дождь.
За окном в другом конце города Сергей Громов объяснял партнерам, куда делись деньги. Зинаида Петровна сидела с письмом из банка и норковой шубой, которая теперь жгла плечи. А Марина сидела в тихой комнате на Кольцовской, где на подоконнике стоял маленький горшок с клубникой, той самой, из которой она когда-то лепила розы для людей, не заслуживших ни торта, ни ее терпения, ни одного года ее жизни. Она улыбнулась. Ни им, ни победе. Себе, той, что выжила, не озлобившись. Тихие люди не слабы, они просто выбирают, когда говорить. Достоинство не кричит и не мстит. Оно просто перестает прикрывать чужую жестокость своей добротой. И тогда жестокость остается один на один с собой.